Hello, everybody, and first of all, thanks to all the fans that they came today to the game. It was our last EuroLeague game at home, and I think we finished, let's say, these home games in a very good way. I think all the people enjoy for our game tonight, and I'm extremely happy for all the fans because finally. This is our job. We are playing for our fans. So this win is for all of them. And also, I have to say congratulations for all the players for what they did tonight. Я хочу сказать спасибо болельщикам за то, что они сегодня пришли. Это была последняя домашняя игра Евролиги в этом сезоне. Я хочу сказать, что мы закончили эти домашние игры очень хорошо. Считаю, что все сегодня насладились нашей игрой. Я счастлив, рад за фанатов, ведь мы играем для них. Также хочу поздравить своих игроков, потому что сегодня они провели отличную работу. Коллеги, вопросы? Да. Coach, when your team is leading up to 20 points after the third quarter against such a team like Barcelona, what could be the task for the last 10 minutes? When you play against one team like Barcelona, you know that always they can be back on the game, so we have to control the game. We tried to don't stop to play. We tried to continue the way that we did. We knew it that Barcelona would play these last minutes with big speed, with strong penetrations. They would try to drop fouls. They would try to change the way of the game. But more or less, we keep ourselves in defense. More or less, we control the game until the last moment. So I think that almost all the game, we had the control of the game tonight. Когда ты играешь против такой команды, как Барселона, ты понимаешь, что она всегда может вернуться в игру. И главное, чтобы мы старались не переставать играть и продолжать играть так, как мы это делали в предыдущих трех четвертях. И знали, что Барселона последние 10 минут будет играть на высоких скоростях, стараться набирать фолы. Но я считаю, что сегодня нам удалось контролировать ритм игры и саму игру в течение всего матча. Таврис. Поздравляю с победой, прежде всего. Congratulations. Thank you very much. Спасибо. Игры с Барселоной подняли и без того высокое ваше тренерское реноме. Не поспешили ли вы подписать контракт на 3 года с «Зенитом»? Ведь с Санкт-Петербургом вас связывает только работа. Вы даже на футбол не ходите поддержать футбольную команду, хотя бы заценивайте всяких болельщиков. А вопрос? Вопрос, не поспешил ли тренер подписать 3-летний контракт с «Зенитом» баскетбольным? Потому что с Санкт-Петербургом его связывает только работа. Он не учит русский язык, не жалуется, что климат у нас хуже, что справедливо, не ходит на футбол поддержать на футбол. Вы имеете в виду, что у него было бы больше возможностей? Больше сейчас... возможностей для с любым клубом Европы после такого сезона. The question is, this victory is made more respect for you as a coach. Didn't you hurry to sign the contract for 3 years with them? Because maybe you... Okay, first of all, I have 23 trophies right now, 21, 23, 22, I'm not sure exactly, so I did enough. Second, I'm very happy to be here. I tried to build something difficult, something new, and I feel like a Russian citizen right now, and I'm extremely happy. And I took when I came here, I had a lot of proposals before to come here. And now that I'm here, I have a lot of proposals, but I want to be here. So I'm very happy for my decision because really I want to build something great over here, not in another place. So this is why I'm here. So it's not a matter of opportunities because always I had. Fortunately, all the Europe admire somehow my job. Yeah, I'm here a lot of years in the EuroLeague. I'm a EuroLeague coach. Unfortunately, I have a lot of opportunities to move. But I like to be here. I want to repeat. I feel one more citizen of St. Petersburg, and I want to stay here. This is my decision. Во-первых, у меня 23-21 трофей. Я не считал их, и я сделал достаточно. Уже в своей карьере. И самое главное, что я сейчас счастлив быть здесь. И когда я пришел сюда, я старался построить что-то сложное, что-то новое.
я хочу сказать, что по прошествии вот этого времени я уже себя чувствую гражданином России. И у меня было много предложений и до того, как я пришел в «Зенит», и сейчас у меня есть предложение. Но вопрос в том, что я хочу остаться именно здесь. Вопрос не в возможностях других. И мне повезло, что вся Европа восхищается моей работой. Я провел много лет в Евролиге, но я хочу продолжить именно здесь. Я хочу остаться в Санкт-Петербурге. Я чувствую себя жителем Санкт-Петербурга. Я хочу построить здесь что-то великое и продолжить работу именно здесь. Так, пожалуйста. Как раз таки насчет строительства. В Петербурге баскетбольные специалисты говорят, что у воспитанников питерского баскетбола ноль шансов попасть в команду при восьми иностранцев, потому что «Зенит» успешно решает задачи и в лиге, и в ВТБ, и в Евролиге, и поэтому у молодых футболистов, баскетболистов нет просто шансов. Вопрос в чем? Согласен с этим или нет? Не то, что согласен, да. Not at all. We are trying to, from the academy, from everybody, we are trying to build something with Russian players, and we hope to improve our level every season with players. And if they are born from St. Petersburg, much better, for sure. We will not forget never that the most important always to have success is to have one good local players, and we will try to build this in the next future, let's say. So for sure we will not forget this at all about Russian players and about St. Petersburg players. На самом деле мы стараемся подключать ребят из академии и надеемся улучшать наш уровень за счет новых игроков, русских, петербуржцев, если они лучше. И не стоит забывать, что самое главное для команды — это иметь успех, но при этом мы не забываем про то, что необходимо воспитывать новое поколение хороших местных игроков, и будем стараться в будущем подключать еще больше игроков. У нас есть академия, и, собственно, мы этим занимаемся. Ваш коллега сказал, возложил на себя вину в сегодняшнем поражении, в том числе и назвал одну причину, что он всегда уважал «Зенит» как сильного опасного соперника, но ему не удалось донести, он считает эту мысль, до своих игроков. Скажите, не могут ли у вас возникнуть психологические проблемы такого толка перед последним матчем, что достаточно легко далось сегодняшнее событие? Она слишком убедительна. Шаров сказал, make his players to believe in it. Who? His players to believe that Zenit is a great team. So don't you think that Zenit can have this problem, psychological one, in the next game against Barcelona, because this victory was so easy for us? No. Impossible. We are playing against the best team in Europe. It's absolutely impossible. We know against who we are playing. Absolutely impossible. We will go to Barcelona to play serious game, as always, defensively, offensively. We know that it's almost impossible to win Barcelona three times, but we will try. We will try. We will go there to play a final, and we will try to play as well as we can, 100%. Despite the fact that that we don't know what is going on, for sure we will not lose because we don't respect Barcelona. For sure not. На самом деле это невозможно, потому что мы играем против лучшей команды Европы, и мы знаем прекрасно, против кого мы играем. Мы поедем в Барселону, постараемся провести там серьезную игру, как обычно, и в защите, и в нападении. Мы знаем, что практически невозможно выиграть Барселону три раза, но мы попытаемся и отдадим Барселоне 100%. С последнего ряда там был вопрос. Команды сыграли в ничью, миром разошлись в кавычках, и в Испании, и в Петербурге.
где вы получили больше удовольствия от игр? На выезде или в Петербурге? И где вы больше довольны результатом? So we won one game in Barcelona and one game here. Where did you enjoy more our game and more, was more satisfied with our performance in Spain or here? I think from my point of view today, because I enjoy the game from the beginning and also because we had our fans. We cannot forget that we are professionals and we play for our fans, for our supporters, the supporters that they were here today, the supporters that they put the television today. So we are doing our job for them. So today, when you win at home, always is something special because you can share with everybody. So absolutely more, I enjoy more the game over here. Ну, по моему мнению, именно сегодня я больше насладился игрой, потому что мы играли дома, мы играли с болельщиком. И не стоит забывать, что мы все профессионалы, и мы играем именно для болельщиков, которые и здесь, и у телевизора, мы играем для них. И когда ты играешь дома и побеждаешь дома, это всегда особенно, потому что у тебя есть с кем поделиться этой победой. Поэтому да, сегодня я наслаждался нашей игрой немного больше. Да. Вы отметили, что у вас были и есть предложения, но вы счастливы в «Зените» и подписали контракт достаточно длительный. А насколько повлияла на ваше решение молодая история клуба, что «Зенит» клуб молодой, и история сейчас пишется, в частности, вот впервые плей-офф Евролиги, это тоже история, пятый матч Барселоны тоже будет история. Насколько вот вам было интересно именно участвовать в новой истории, в написании новой истории? «Зенит» is a young club with young history. Was you, when you signed the contract, more interested to write the history with the club, with the young club? Yes, it's something like that. I want to do something different in one new club and to help this club to make steps in the future and to do it together. This is why I'm here. It's a big challenge for me. I never do it before because always I was in organizations that big organizations in Euroleague like Barcelona and Panathinaikos. But over here, we want to build something together, and it's something that made me to have motivation for something new, let's say, and to build something together. Yes. But okay, now I think we have to enjoy the moment, all of us, to don't talk about the future. We will have time to talk about the future. So let's gonna enjoy the moment, and let's gonna finish this press conference and to say. Thank you to all of you to come here. Thanks to all of you for all the support. And I hope to see you soon. Конечно, это мотивирует меня. Я хотел помочь команде сделать шаг. Это большой вызов для меня, потому что до этого я работал в больших клубах, больших организациях, организациях с историей. Здесь мы хотим построить это вместе, и это то, что меня мотивирует. Но сейчас мы должны наслаждаться моментом, в будущем поговорим позже. Спасибо, коллеги, всем. Спасибо.